Наибольшему риску заражения ВИЧ-спиду сейчас в Украине подвергаются э, такие категории уязвимые, как наркозависимые, которые употребляют инъекционным способом наркотики, женщины коммерческого секса, э, мужчины, которые имеют секс с мужчинами, заключенные. Тюрьма это отдельная тема. Сейчас достаточно распространенная как бы, проблематика, но фокусируется только на двух людях в Украине, двух, так скажем, VP-заключенных. Вот, но как бы, сейчас достаточно информации о том, что происходит в наших тюрьмах, но как бы, от себя еще расскажу, что тюрьмы это инкубатор инфекционных заболеваний в Украине, по официальной только статистике 5% тюремного населения, то есть каждый 20-й заключенный, в тюрьме ВИЧ инфицирован. Вот, соответственно, туберкулез, гепатит и все остальное это отдельная тема. Ну, что касается опять же, одна из основных проблем, да, действительно, это, это деньги, это финансирование. У нас было сказано, что у нас там, 3 с копейками ВВП идет на медицину. Мы, тоже, мы для сравнения мы сравним соседнюю Российскую Федерацию, там эта цифра в 4 раза больше. То есть, соответственно, возможности больше и как бы, заботы, скажем так, государства больше. Но дело не только в деньгах поскольку многие вещи можно решать и без денег, тут речь идет действительно о нелюдьком, уповоджении, фактически про тортуры в этой сфере, которая зачастую как бы не касается финансов. Я буду говорить больше о внешних факторах, то есть не связанных именно медицинской то есть источником проблем, которых не является медицина а источником проблем, которых являются какие-то другие государственные органы, структуры, которые фактически по заключениям международных экспертов и правозащитников, в частности, авторитетной организации Human Rights Watch, по их выводам, именно нарушение прав пациентов и, скажем, препятствие работы соответствующих программ со стороны правоохранительных органов являются как бы, одним из движущих сил эпидемии вич в Украине. К сожалению, эти выводы были сделаны еще в 2006 году, и, к сожалению, по прошествии более пяти лет мало чем изменилась ситуация в Украине. Вы видите, что ситуация с правами человека в Украине вообще последние годы, она, скажем, то есть в таком глубоком штопоре. Что касается таких категорий населения, как наркозависимые, женщины секс-бизнеса, заключенные. Тут ну, как бы совсем все плохо, поскольку про этих людей вообще никто э, никому нет дела. Они вне закона, поскольку многие из них каждый день совершают преступления, которые так называем там, как бы в других странах и не являются преступлением. И, соответственно, как бы, э, про, про, права этих категорий, опять же, на доступ к медицинской помощи. Ну, как бы на том, скажем так, мало кто поймает Но один из моментов, который позволил вывести из тени большую, большую прослойку у как бы, вот тех людей, которые ранее не подпадали ни под какие там виды там, медицинских сервисов. Они были в тени, они были в глубоком криминале, они совершали преступления. И вот благодаря медицинским именно программам удалось вывести большую прослойку этого населения маргинального из вот этой криминальной тени вот. и какие же проблемы возникают. То есть большая часть данного издания посвящена проблемам в сфере заместительной поддерживающей терапии. Вот. Я напомню, что в Украине программы заместительной терапии с использованием бупринорфина, а теперь уже метадона, они реализуются с 2004 года, то есть уже 8 лет практически этим программам. На данный момент на лечение находится 6700 человек во всех регионах Украины, практически 130 лечебных учреждений, даже во многих районных центрах эта терапия применяется. Вот. Но эти 6700 человек, которые были выведены из тени, которые практически прекратили заниматься криминалом, они как бы, поскольку они стали доступны медицинской системе, Соответственно наши доблестные правоохранительные органы, которые ведут борьбу с, там, с наркобизнесом, да, которая привела к тому, что наша борьба и война с наркобизнесом, как в мире вообще и так в Украине, она закончилась чем? Практически полным отсутствием лекарственных наркотических препаратов, отсутствием доступа к ним, как вот было сказано Ольгой, для паллиативных больных как, как бы говорят сами полиативные больные. Раньше а, страна жить не давала, а теперь как, умереть не дает спокойно, то есть без, без мук и без страданий. Да? То есть в полном отсутствии доступа к лекарственным препаратам, соответственно, полной коррумпированности системы правоохранительной, как бы с другой стороны, и другим рядом негативных факторов. Так вот сейчас эти 6700 пациентов, они в свободном доступе, то есть приходит милиция спокойно, как, бы, как они медицинскую программу, в лечебное учреждение. И сейчас, к сожалению, нормальным является, как бы эти случаи зафиксированы, они здесь перечислены, когда всех пациентов забирают там, 50 человек, грузят в автобусы, везут в райотдел пациентов программ заместительной терапии. И там происходит там, следующая процедура откатывания отпечатков пальцев, фотографирование, там, проверка под учет, по учетам, психологическое другое давление, где-то какую-то информацию, кого-то там может там, пристегнуть батареи там, на, там, на несколько часов забудут там, до, до, вечера или до ночи. То есть это, эти случаи зафиксированы, их достаточно количество обращений милиции запросов по поводу предоставления списков пациентов и персональных данных программ заместительной терапии последние годы вообще зашкаливает. Но самый а, прецедентный такой пример показательный произошел в начале прошлого года, это 2011 год, который подпадает под нашу хронографию 2011 год. Это когда по указанию Министерства внутренних дел эти документы есть, они опубликованы, они есть на многих сайтах на сайте Международного альянса в ПСП в Украине. Все подразделения милиции в регионах собирали информацию о пациентах заместительной терапии. Фамилия, имя, отчество, проживание, родственники, там куча другой информации, включая информацию о ВИЧ-позитивном статусе. То есть эта анкета была подписана и разослана для немедленного исполнения во все регионы. Но как бы, о чем говорить, как бы добиваться справедливости, требовать чего-то там от какого-то участкового или а, там а, в райотделе, где-то глубоко забитом, который там заставит дурного Бога молиться, и мы как бы понимаем, что произойдет. Если министр внутренних дел на официальной пресс-конференции тоже в прошлом году на заданный вопрос, когда уже скандал пошел по Украине, репортажи э, на телевидении по поводу этих случаев, почему, зачем вы собираете эту информацию, для чего? И министр внутренних дел на всю страну рассказывает тоже, достаточно есть записи в YouTube, пожалуйста, они в открытом доступе в интернете. И министр расскажет, что нам эта информация нужна. Потому что вот эти люди, которые вот, они совершают преступления, и вот как бы для того, чтобы бороться с ними, нам информация об этих людях нужна. Беспредел, Абсолютно противоречит как бы любым там нормам закона, То есть в данном случае ну, как бы ну вот, если министр об этом говорит, министр не, не, не понес никакого наказания, соответственно, никто не понес никакого наказания на земле, потому что беспредел в стране со стороны правоохранительных органов, он, соответственно, как бы, он не наказуем. Генеральная прокуратура, в свою очередь, тоже никаким образом не реагирует. Более того, у нас в некоторых случаях информация о пациентах, эти запросы, они собирались, как бы, в том числе, по, скажем, по разнарядке прокуратуры, которая была спущена с генеральной прокуратуры. То есть вот таким вот, это тоже пациенты, это 6700 пациентов 130 лечебных учреждений. Никто не вывозит 50 пациентов из травматологии или из гинекологии, там, или из других палат, не вывозят в райотдел для того, чтобы там продержать там, от 3 до 8 часов, а даже больше, там, забрать мобильные телефоны, там, что-то еще там сделать и просто выпотрошить как лимон, и потом как бы, человек просто на ключе, он боится в программу идти. Но как бы это происходит с пациентами программ заместительной терапии. В прошлом году закончился, слава Богу, успешным, скажем прецедент, известный как бы с доктором Подоляном. Это врач наркологический, наркологического диспансера в городе которого обвиняли в совершении 44 фактов сбыта наркотиков, тяжких преступлений, до 10 лет лишения свободы. Доктор провел 4 месяца в СИЗО. В итоге суд первой инстанции, суд апелляционной инстанции, прокуратура требовала 5 лет лишения свободы. Суд и первая и апелляционная инстанции признал, что сбыта наркотиков пациентам заместительной терапии, докторам заместительной терапии не было и состав преступления суд факта не было. То есть, как в данном случае, он был признан невиновным по этому обвинению. Это один из показательных случаев. Другое, естественно, что в данных условиях, когда происходит такое давление на программу, естественно, что как бы, медицинские работники тоже боятся и под разным поводом отказывают, как бы, идут на встречу милиции, силовым органам, соответственно, у нас происходит как бы, поддержка вот этой ситуации как бы, со стороны как бы, и медицинского персонала, это как бы, тоже понятная ситуация, как это происходит.